пороге на сатанинскую песню. Это было очень-очень-очень много. В общем, в результате я написала ту сатанинскую песню, которую потом в этом нескучном саду все там очень весело на фотках своих распевали. Никакой пороги у меня не получилось, хотя песня такая довольно очень-то веселая. Я ее, наверное, испалю. Глядь, как красиво серый росток, пусть людям пиво кофе росток, и спеши бегом, и не поверите с ним, там он морозом, и сторона крылая, и сторона крыл. Люди поварешки падают с пера, на пошиву кошки рыть не дала. Вот из моркови почую гостей, парни рыют и дуют у детей. Ай-ай-ай-ай, дуют у детей. Вот чужой карман полный в руках, где-то с дурманом пустых и слегка. Не обидишь народа, не страдает сэр, только не здесь народа, страшат сэр. Ты добрый мужик, светлое вино, за двух тяжелых кружек, песни заодно. Позабыв о ссоре, все кричат о ней, и виноват в ртовых жизнях. Опустили бочки и вино, на плече у дочки спит до дверей. Разомрев заснули, на утро в теплее, это правда, может быть, вы часто не вы, а выдумка и бред, то ли нас посетится, если не болеет.